знаю. Ой, у меня единственный племянник, так быстро вырос. Ой, так волнуюсь прямо. Еще свадьба не начался, я волнуюсь. Я и сам волнуюсь, сейчас скажу. Не ожидала, что так будет. Я ожидала. Ну, вот, но хочу пожелать тебе всего самого хорошего, здоровья, счастья. Люби и будь любим. Спасибо. И хочу тебе сказать, что я всегда-всегда буду на твоей стороне. Можешь всегда звонить мне в темной ночи. Я тебя очень сильно люблю. Очень. Очень. Ну, все, давайте тогда и... И да, я понимаю, на у нас уже просто так по тайминку. Это Игорь, хорошо, что ты торопишься. Да, потому что... У него еще фотосессия, потому что он очень хочет поторопиться.